Шиповник был на Руси символом молодости, красоты и любви. Умывались сегодня росой, собранной с лепестков шиповника. Существовало поверье, что если умыться водой, настоянной на лепестках шиповника, то лицо станет светлым, красивым и чистым. Верили наши предки, что острые колючки дикой розы, шиповника, отгонят от дома зло и несчастье. Вешали ветки шиповника над дверью или над колыбелькой. Садились сегодня под кустами шиповника для избавления от тревоги, печали на душе. Дедушки и бабушки рассказывали сказки своим внукам под шиповником, чтобы избавить своих внуков от страхов, особенно ночных.